Новокузнецк является одним из старейших городов Сибири. История города начинается с постройки Кузнецкого острога, который получил свое название благодаря умению местного народа, кузнецких людей, выплавлять железо и изготавливать из него различные изделия. Когда въезжаешь в город со стороны вокзала, обращаешь внимание на 3 улицы, которые словно лучи расходятся в разные стороны. Одна из них – проспект Металлургов, без которой невозможно представить современный облик Новокузнецка. В любой непонятной ситуации нужно следовать советам местных жителей. Мне сказали, что каждому туристу непременно нужно залезть в металлургический ковш. Это я и сделала. Надеюсь, хоть удачу принесет. Создание театра стало культурной составляющей колоссального плана индустриализации Кузбасса. В 30-е годы 20 века культурная жизнь города концентрируется вокруг драматического театра. Репертуарная афиша включает великих авторов. С проспекта Металлургов началось настоящее озеленение города. Во время первых субботников на проспекте был заложен сад металлургов. Город Сталинск, так ранее назывался Новокузнецк, вошел в историю как город трудовой и боевой славы, кузница Победы. Город Новокузнецк и Кузнецкий металлургический комбинат за вклад в победу в Великой Отечественной войне были награждены высокими наградами. Михаил Константинович Курако – российский металлург, основатель школы российских доменщиков, начал проектирование Кузнецкого металлургического комбината. Создание комбината тесно переплетено с историей становления нового социалистического города, его городской архитектуры и парковых ансамблей. Недалеко от исторического центра есть тропа, которая приведет вас к месту, где первоначально находилось излюбленное место отдыха всех горожан. Здесь были спортивные и танцевальные площадки, кафе, скверы и аллеи со скульптурами. С виду может показаться, что это всего лишь обычные развалины, но это не так. Сейчас я нахожусь внутри фонтана, в котором еще более 90 лет назад была вода. Каждый вечер люди приходили сюда, в этот парк, отдыхать, гулять. Они заводили знакомства, ведь здесь отдыхали металлурги, которые работали на комбинате. Новокузнецкая крепость – единственная каменная крепость, построенная за Уралом. Сооружена она была по приказу императора Павла I в связи с высокой угрозой войны с Китаем. Однако история сложилась иначе, и крепость так и не была использована в военных целях, а с годами и вовсе упразднена. Эта крепость и правда громадная, ее стены очень высокие, и когда прикасаешься к истории, то действительно понимаешь, почему ее считают образцом военного искусства. В каких целях была сооружена данная крепость и была ли она действительно использована? Какие же исторические крупные события здесь происходили или их вовсе не было? Мы решили поговорить со старшим научным сотрудником данного комплекса. В Российской империи были переловлены бродяги, и всех бродяг отправили строить крепости. Они назывались ссылочные колодники. Вот эти колодники лопатами, топорами копали рвы, насыпали валы, облицовывали их дерном. И здесь же, по настоянию генерала-адъютанта императора Павла Ивана Ивановича Князева, здесь впервые в Сибири были устроены каменные эскарпы, то есть каменные полубастионы были построены на крепости. Планировалась и дальнейшая облицовка крепости камнем, но, к сожалению, после войны 1812 года Россия не имела средств на то, чтобы развивать вот эту каменную фортификацию в Сибири.
К счастью для России, крепость не участвовала в войне. Войны с Китаем у нас не случилось, это очень хорошо. Но крепость оказалась не нужна, и в середине XIX века она была упразднена. Поэтому на территории крепости были устроены не фортификационные дела какие-то, а здесь был устроен тюремный замок. Поэтому крепость связана с историей не только военной, но и с историей службы исполнения наказаний. Ну, а после Октябрьской революции здесь был устроен парк отдыха для горожан. На этой самой сцене проходит ежегодно много интересных мероприятий. У нас празднуется День города, но кроме этого бывают и всевозможные фестивали, и всевозможные конкурсы. Здесь выступают творческие коллективы, и самодеятельные, и профессиональные. Так что у нас много всего очень интересного. Реконструкторы приезжают из разных регионов. Мы собираем Томскую область, Новосибирскую область, Красноярский край. И в последний раз у нас на фестивале присутствовало около 150 реконструкторов. И у нас это был первый военно-исторический фестиваль в Кемеровской области. Спасибо вам за то, что посетили нас. Сувениры от нашего музея, от нашего военно-исторического фестиваля. Ой, такие классные. Спасибо огромное. Спасибо большое, да, очень приятно. Мы обязательно к вам вернемся. Я уверена, что зрители, которые сейчас смотрят нас, будут также рады в ближайшее время посетить ваш регион. Следующая точка на нашем маршруте – крупнейший в Сибири музей автомототехники, в котором собрана уникальная коллекция автомобилей, мотоциклов, велосипедов и летательных аппаратов, каждый из которых оказал большое влияние на технический прогресс. Экспонаты полностью реализованы в том виде, в котором они существовали в свое время. Каждый автомобиль восстанавливался от 3 месяцев до 2 лет и технически полностью исправен и достоверен до последней детали. Самая первая машина была «Победа». На этой машине инвестор всего проекта, да, Говор Александр Николаевич, участвовал, катался на День города, на 9 мая. То есть, как бы, на ней описано его отцы и деды, которые воевали. То есть изначально коллекция пошла именно от «Победы». То есть первый шаг к этому был патриотизм, было чувство долга перед дедами. Коллекционирование ретро-автомобилей, ну, там, мотоциклов, не знаю, это непростой такой шаг. Во-первых, поиск, к примеру, запчасти, да, вот, например, просто тыкнуть пальцем, даже вот советская техника. Взять, найти фонарик может уйти несколько лет. И поэтому мы посещаем весь мир, все страны. Поиск запчастей проходит годами. Также привозим с разных стран автомобили. То есть и автомобили производства разных стран. Поэтому все, что можно нашими руками сделать, все здесь, все мы видим глазами. Как вам машинка? А вы знаете, что точно такую же, только другого цвета, Элвис Пресли подарил своей любимой маме? Да, вот эта кнопочка, ее лучше не трогать. Весь предохранитель убирается, вот этой кнопкой стреляет ракета. О, вот и хвостик зашевелился. На самом деле это непередаваемое впечатление, и я без преувеличения хочу сказать, что это будет самое яркое воспоминание моего путешествия в Кемеровскую область. На сегодняшний день музей есть, уже удивляет, но удивить – это наше желание. И с каждым днем удивлений хотим предоставить людям больше, поэтому ищем новые проекты, реставрируем, занимаемся и развиваемся. Музей Федора Михайловича Достоевского – это единственный литературный музей на юге Кузбасса. Одновременно он входит в список 7 чудес Новокузнецка.
Этот статус музей получил в 2008 году согласно результатам народного голосования. При создании музея учитывался и произведение, конечно же, и события биографии Федора Михайловича. И, конечно же, вот за основу брался кузнецкий период, когда он приезжал сюда. Но чтобы подойти к кузнецкому периоду, нужно рассказать небольшую было историю, как это происходило. В нашем городе до сих пор бытует легенда о том, что Федор Михайлович Достоевский отбывал на Кузнецкой крепости свое каторжное наказание. Это только легенда. Сюда, в небольшой уездный городок Кузнецк, Федор Михайлович приезжал. В общей сложности он пробудет здесь недолго, всего лишь 22 дня. А 6 февраля 1857 года состоится венчание в Богородице-Адигитревской церкви Федора Михайловича Достоевского и Марии Дмитриевны Исаевой. Вот так выглядел наш небольшой уездный городок Кузнецк в середине XIX века. На территории города располагалось два храма. Это Спасо-Преображенский собор, он носил статус главного храма города, и Богородица-Адигитревская церковь. Именно в Богородице-Адигитревской церкви 6 февраля 1857 года состоится венчание Федора Михайловича и Марии Дмитриевны. К сожалению, по одной из версий, что в 1920-21 годах предположительно одна из банд революционера Рогова дотла уничтожила город. Были разрушены храмы, сожжены архивы. А еще одна часть города, Подгорье, Форштадт, что в переводе с немецкого означает «окраина». Именно в Подгорье мы сейчас с вами находимся. Начинался на главной улице города. Улица тогда называлась Большая. Все высшее общество Кузнецка проживало именно на этой улице. В дальнейшем улица была переименована в Полицейскую, так как там находилось полицейское управление. А в 1901 году по просьбе жителей Кузнецка улица получает имя Федора Михайловича Достоевского. В нашем ресторане делается упор на русскую кухню, то есть такие выпечки, как кулебяки, курник. Такое коронное блюдо – это пельмени сибирские, да, то есть это из 3 видов мяса. Туда входит олень, то есть северный олень, то есть, ну и, соответственно, там говядина, свининка, то есть как бы это вот у нас наша фишка. Десерт сибирский – это клюква, кедровый орех, брусника, мед. То есть это вот тоже фишка нашего ресторана. Когда люди к нам приезжают, то есть видят, то есть колорит именно русского гостеприимства. Лучшие рестораны Кемерово мы уже протестировали. Давайте же сейчас попробуем на вкус Новокузнецк. История Новокузнецка началась с сооружения небольшой крепости. Однако за годы стремительного развития город превратился в важнейший промышленный и экономический центр. В нашем заключительном выпуске сюжетов о Кузбассе мы расскажем про регион на юге Кемеровской области, расположенный на стыке Западного и Восточного Саяна, горных систем Сибири и Алтайских гор. По качеству рекреационных ресурсов, сконцентрированных на относительно небольшой территории, горная Шория превосходит большинство рекреационных зон России. А если вы еще не посмотрели наше видео про Кемерово, откуда мы отправились в путешествие, то рекомендуем вам обязательно сделать это в ближайшее время.